Привет, чуваки, с вами я, Леха, и сегодня мы продолжаем проходить игру Penny Drive. 4-й день и 4-я серия. В прошлой серии, как я помню, мы вроде бы как нашли проход наверх в этой двери. Смотрим. Это где? Значит, как я уже забыл, это в первых этажах. Вроде где-то в конце. Здесь. Что ж, сейчас пойдемте наверх. Здесь мы в прошлый раз нашли записку, очень быстро здесь наша серия закончилась. Конечно, нам нужно будет еще искать кого-нибудь. Здесь его явно уже нигде нету. Так тут тоже. Просто вот шкатулка здесь это стоит, мне так кажется. Заиграла мне очень хорошая музыка. Кстати, да, эту комнату я плохо понял, возможно. Какая-то петля затянулась. Ладно. Уже ночь. Есть. Хотя бы спички найти. Сейчас мы успокоимся. Блин, здесь свет включают. Чувак, не ссы. Так, вроде бы сюда. Так, да. А батареек у нас, я понимаю, у нас больше нету. Да, блин. Да, эта серия, получается, у нас затяжная какая-то. Особенно в прошлый раз. Так, я помню эту комнату. Это фонарик опять. Я уже думал, это можно будет взять. Одна батарейка. Нет. Забыл. Здесь, пожалуйста. Друзья, я вернулся. У нас какие-то шаги. Ёб твою. Ну-ка. Папироски. Ничего. Блин. Опять ничего. Становится. Так, друзья, подождите, я сейчас вернусь. Я вернулся. Можно было... Ты меня уже затолкал. Так дышать. Олега пришел.
Да. Это явно не часы. Явно это не эта женщина. Так, это здесь, шкатулка. Это было, мне показалось. Вот. Хер ли ты не заходишь там? Что тебе надо? Вообще не знаю даже куда идти. Ёп! К нам кто-то стучится. Я потихоньку пойду. Так. Закрывайся. Потом нашли дверь. Ой, ключ. Знаешь, блин, что скример будет. Что-то все равно вот стрёмно. Ладно, пойдемте наверх. Может, это ключ от этой двери? Скорее всего, вероятно. Да. А фонарика-то у нас и нет. Сколько раз включаем? Аллилуйя. Подожди сейчас. Друзья, я вернулся, наевшийся, напившийся и готовый пугаться дальше. Так, а он откуда пришел-то? А. Ну что-то я не врубаюсь. А, типа. Все? Так, ладно, у нас еще один ключ. Пойдемте вниз тогда. Да. Открыть двери, которые у нас не получалось открыть. Ну, здесь-то... Вроде бы все двери открывались у нас. Кроме вот этой. Сюда. Нет. Что-то нужно идти на дверь, которая внизу. Да, блин. Даже открывать-то больше нечего. Ну, блин, два ключа.
это жутко-то. Почему? Да, тут все открывается. Почему еще горит? Так. Ну все, друзья, думайте, с вами эта глава и закончится. Linda was sure that some of the furniture had been moved since yesterday. I think she's just imagining things. Да, друзья. Ну вот, можно сказать, и закончили мы с вами этот день. Да. Раз не надо, друзья, тогда всем пока, увидимся в следующем дне.